Топки, особенно чугунные, они очень перегревают короб сам. Дымоходная система получилась даже больше по стоимости на этом объекте, чем сама топка. Дорогие друзья, я рад приветствовать вас на канале Печь Камины. Зовут меня Александр. Как всегда, продолжаю знакомить вас с печным и отопительным оборудованием. Сегодня нахожусь на очень интересном объекте, который хочу вам показать. С решением таких вопросов мы встречаемся не так часто, поэтому для некоторых это будет достаточно интересно. Как вы уже поняли, я нахожусь на крыше одного из высотных зданий, которое находится на берегу Волги. Здесь за моей спиной набережная и легендарный Саратовский мост старый, который когда-то считался одним из самых длинных в Европе. Не так уж часто приходится осуществлять монтаж каминных топок дровяных в квартире многоэтажного здания. Зачастую дома не предусматривают вентиляционных каналов, но в данном случае мы ставим дымоходную систему отдельную, она не куда-то уходит в вентиляцию, а именно отдельный дымоход. Этим и интересен данный именно объект. Очень часто задают вопросы о том, можно ли поставить в квартиру дровяной камин или нельзя. Иногда можно, и главное, чтобы это все было согласовано юридически с управляющей конторой. И на данном объекте как раз было согласование под камин, заказчик все заранее подготовил и приехал уже к нам в магазин достаточно подготовленным. Обратился он не случайно к нам за помощью, потому что просто-напросто увидел на YouTube ролики наши, где мы устанавливали топки, угловые топки. Здесь как раз-таки на данном объекте угловая топочка установлена. И, в общем-то, пообщавшись достаточно непродолжительное время, мы пришли к взаимопониманию, уже съездили на объект, сделали предварительные замеры, составили смету, согласовали топку с заказчиком и приступили к работам. На сегодняшний день мы завершаем монтажные работы, и поэтому я именно на этом хотел бы сделать акцент. Мы сейчас с вами спустимся туда вниз и посмотрим на фальшкороб, на сам камин, как дымоходная система идет. Есть несколько интересных моментов, которые я хотел бы вам показать. Ну что ж, друзья, вот такая вот потрясающая панорама открывается, когда мы поднялись на крышу этого здания. У нас 10-11 этажи, квартира достаточно интересная, но сейчас я хотел бы обратить внимание на монтаж дымохода. Монтируем мы его на скате кровли, вот такой вот как бы мансардный этаж там. Я вам внутри его тоже покажу. Здесь на данном объекте используем дымоход от компании Стальмастер 200 на 280. Вот такой вот дымоход под каминную топку. С ней тоже познакомимся чуть попозже. Здесь сейчас продолжается у нас герметизация и гидроизоляция кровельной разделки. Установлена разделка Master Flash. Здесь же рядышком еще вентиляционные элементы тоже установлено, потому что квартира будет достаточно интересной. Помимо каминной топки, там заказчик планирует еще установить баню. Камин, который установлен нами в этой квартире, достаточно интересное, я думаю, техническое решение. Здесь сейчас идут еще отделочные работы вовсю, то есть до идеала здесь еще достаточно далеко, но тем не менее камин уже установлен. Это угловая топка от компании Экокамин, называется она Альфа 700 ЛБ, стекло на левую сторону у нее маленькое находится, боковое открытие, две вентиляционные решетки по 600 миллиметров идут. Вот такой вот короб смонтирован. Но помимо того, что сам короб достаточно небольшой, он где-то 1,70 м высотой получился, здесь еще и так как у нас балки вот эти вот металлические второго этажа, а второй этаж здесь планируется, то есть квартирка необычная такая, на втором этаже планируется еще и сауна.
Вот. И здесь, естественно, там будет лестница на второй этаж. И для того, чтобы обойти вот эти вот все балки, мы использовали вот такую вот дымоходную систему, которая уходит в потолок у нас. Дымоход покрасили в черный цвет, термостойкая краска и разделка. Там вот вы можете наблюдать ее из силиката кальция, как всегда, в 2 слоя с супервулом. Здесь короб также выполнен из силиката кальция, плюсом ко всему обшит гипсокартоном под чистовую отделку. О ней немножко попозже с вами поговорим. Здесь мы пока еще не зашили тыльную сторону, для того, чтобы проверить пирометром разогреваемые места все. Топку, ну, где-то уже порядка 1,5 часа мы гоняем. Вся термостойкая краска закрепилась на топке, обгорела уже. Друзья, как всегда, хочу сказать пару слов о топке. Топка от российской компании «Экокамин». Это один из ведущих производителей каминных топок на российском рынке. Достаточно давнюю историю компания имеет. Топка Альфа 700, в данном случае ЛБ, она одна из самых маленьких в линейке компании «Экокамин», но в то же время она дает потрясающую обзорность в условиях небольших вот таких помещений. Внутрянка топки футурируется литиевым шамотом, имеется 2 цвета этого шамота, это либо белый, либо черный, как у нас на этой топке. 90% топок именно с черным шамотом продаются заказчикам, потому что это достаточно интересный внешний вид и не видно копоти на задней стенке. Цена топок такого формата осталась на весьма приемлемом уровне. То есть это не какой-то там премиум сегмент, это добротный середняк российского рынка по весьма доступной цене. Данная топка сразу уже комплектуется и шиберной задвижкой, плюсом ко всему, и подводом воздуха извне. В данном случае у нас подвод воздуха со стороны улицы, он там патрубок идет на, по-моему, 125 миллиметров на данной топке. И воздух топка будет на процесс горения брать именно с улицы, а не из помещения, потому что в условиях пространства такого закрытого и достаточно герметичного, все-таки здесь везде пластиковые окна, естественно, приточно-вытяжная вентиляция тоже имеется, но тем не менее было принято решение все-таки воздух на процесс горения брать с улицы. Он подогревается. Это к вопросу о том, что холодный воздух в топку не будет поступать, он предварительно еще будет прогреваться. То есть это одно из условий устойчивой работы именно системы горения. В данном случае топка составила где-то процентов, наверное, 30 всей сметы, получившейся в итоге. То есть, по большому счету, дымоходная система получилась даже больше по стоимости на этом объекте, чем сама топка. И отделочные материалы по своему ценнику вышли приблизительно в стоимость топки. Не знаю, на какой момент времени вы будете смотреть мое видео, но ориентируйтесь на ссылки в описании. Обязательно прикреплю вам актуальный переход на наш магазин, и там вы сможете всегда увидеть в формате онлайн ценник на данную топку. Ну а как она горит, как управляется, ссылки на предыдущие видео с объектов я обязательно также оставлю. Так, ребят, еще пару слов как раз по отделке хотел сказать. Ну, учитывая то, что температуру мы померили пирометром сейчас выше 50 градусов здесь не поднимается, то смело можно использовать и искусственный какой-то камень, и натуральный керамогранит. В данном случае у нас заказчик хочет керамогранитом обшивать низ, а вот верх как раз что-то из искусственного камня, который температуру только до 300 градусов держит, поэтому померили, сейчас посмотрели, и все подходит. Топим мы уже порядка 2,5 часов. Топку вышла она на все свои режимы по эксплуатации, порегулировали систему горения, все, в общем-то, в порядке.
Вот, тепла дает по максималкам. Еще раз покажу вам дымоходную систему. Я думаю, что здесь вот это тот максимум, который можно было сделать и с эстетической стороны, и чтобы не зашивать все это там полностью фальш-короба какие-то. Вот черная труба здесь на фоне черной топки и черных решеток будет смотреться весьма органично. Еще один нюанс, так как короб весьма маленький, то есть он метр 60, метр 70, наверное, где-то в высоту получился у нас, и объем внутри короба чрезвычайно маленький. Были установлены вот такие вот решетки по 600 мм, и топка в этом объеме ведет себя весьма хорошо, весьма управляемо. Нет перегрева, что самое главное, на корпусе, потому что зачастую при маленьких объемах некоторые топки, особенно чугунные, они очень перегревают короб сам. И уже вот по дальнейшей отделке есть вопросы, а стальные топки, они очень быстро отдают температуру, нет вот этой вот чрезвычайной аккумуляции, поэтому здесь в данном формате у нас по нагреву и по тепловым показателям на коробе полный порядок. Так, ну, друзья мои, хочу все-таки сделать акцент на горении. Достаточно интенсивно. Опять же, 3 регулятора у нас на передней части. Крайний левый за шиберную задвижку отвечает, она по факту идет на топке штатная. И 2 центральные и правая, они, соответственно, отвечают за систему чистое стекло и за горение. Горение интенсивное сейчас идет, они у меня в максималке выставлены. Можно немножечко придвинуть их на всю, попробую. Вот. Естественно, топка переходит в режим такого медленного горения, хотя она все равно достаточно интенсивным остается. За счет чего? За счет того, что сейчас очень такая высокая тяга в дымоходной системе, и прям окно у нас здесь открыто, хорошо достаточно, приточка работает. Можно шиберную задвижечку попробовать задвинуть. Я вот ее задвинул сейчас. И, естественно, вот в этом случае у нас как раз замедлилось все. Друзья, еще хочу сакцентировать ваше внимание на том, что регуляторы со временем нагреваются, поэтому для того, чтобы управлять топкой, лучше не забыть и не потерять вот эту ручку, которая входит в комплект поставки, ибо топка будет достаточно горячей. Вот так в этом небольшом пространстве поместился камин, который будет радовать заказчиков своей красотой, естественно, плюсом еще и своим теплом в небольшом таком пространстве. И задачу по установке камина в квартире мы решили полностью. Ну что ж, друзья, на этом я свой обзор завершаю на этот очень интересный камин, который нами был смонтирован. Напомню вам, что в нашу компанию вы можете обратиться за помощью. Мы подберем вам отопительный прибор, составим смету дымоходную, расходных материалов, изоляционных материалов и установим вам камин, печь-камин или банную печку по вашему желанию. Поэтому не забываем подписываться на канал, ставим лайк, задаем интересующие вас вопросы. Как всегда, по возможности буду на них отвечать. Поэтому до новых встреч!